Привет, дорогие друзья! Вы на канале Navi Dota 2, с вами как всегда Яна, и сегодня вместе с нашими ребятами мы, конечно же, поговорим о прошедших квалификациях на TI 2023. Поэтому вам приятного просмотра, ну а мы начинаем. Привет, парни! Привет! Привет, привет, привет! Как ваши дела? Супер. Не очень. Вы наверняка уже дома, уже успели вернуться с буткемпа немножечко отойти от прошедших игр, поэтому самое время рассказать, как они прошли наши команды. Давайте начнем как раз с подготовки перед турниром. В этот раз вы готовились на буткемпе, сколько вы там времени суммарно провели и насколько сильно отличается подготовка на буткемпе от привычной подготовки в онлайне. Да, в принципе, все хорошо было на буткемпе. Ну, не знаю, как ребятам мне буткемп очень понравился, он был достаточно продуктивный. В плане техники там хорошие компы были, два интернета, никаких проблем в этом плане не было. Как команда мы первый раз вместе собрались, и как коллектив, мне кажется, ребята, все игроки подходят друг к другу в этом плане неплохо. Мы общались хорошо, там после игры иногда, знаешь, куда-то выходили, иногда в настолке просто сидели на буткемпе играли. Ну, в общем, мне лично все понравилось и хорошо и продуктивно провели время. Ребята, вот вы конкретно почувствовали какой-то профит вот именно от этого буткемпа, что вы наконец-то все вместе, есть какая-то синергия, и вы почувствовали какой-то, не знаю, дополнительный баф к тому, чтобы залетать на эти квалификации и хорошо отыгрывать? Ну, я бы сказал, что просто, когда ты вместе находишься, ты больше доту обсуждаешь. Это больше тебе помогает вот что-то найти там общее. Где-то вот ты можешь после игры сразу обсудить матч, там, не знаю, ну просто... Тренировка идет более продуктивнее, когда ты вместе находишься на одном буткемпе. Вместе находиться намного лучше. <класс> Классно побыть вместе кем наконец продуктивный. Хорошо, тогда переходим к нашему первому сопернику в рамках эти квалификации не мига, которые решили прямо перед квалификациями усилиться Роджером. Ну, или не решили. А воспринимали вы ли эту команду изначально как сильного соперника перед матчем? И оправдались ли ваши ожидания по итогу? Да, все, наверное, ставили примерно не и ВП чуть выше, чем Рейд остальных команд, да? Ну, судя там с новостей, там что там, аналитики много разных вещей рассказывали. Ну, мы тоже серьезно подошли к этому матчу. Я бы сказал, что точно мы с уважением относились к этой команде. Ну, типа, мы понимали, что они могут показать сильную игру. Но с Роджером всегда такой игрок, который вот приходит и на короткую дистанцию команде очень много обычно дает. И, ну, казалось, что они усилились. Но оказалось, на бумаге это совсем не так. Мы их легко как-то выиграли. Думал, будет сложнее игры. Ну, Но... Первый первые матч в рамках этой квалификации был вообще очень-очень крутой. Единственный вопрос, наверное, к первой карте — это вот по поводу Леона. Почему решили пикнуть именно Леона, а не того же Рубика? Как будто бы Рубик там выглядел бы сильнее в тот момент. По ходу тренировок именно на КВ, там за несколько дней до старта квалификации, мы пришли к тому, что с Леоном нам проще играть, двигаться по карте. Больше мулов получается, потому что у него есть точно надежный контроль. Ты можешь взять мидера с собой, куда-то смог и вместе пойти убить героев. Раскачать карту, где-то создать давление и как бы захватывать первое преимущество. У Рубика такой опции нету. Он немножко другого плана герой. Просто нам было комфортнее вот играть. Такой геймстайл подошел к началу квалификации, что он там, с Леоном и со Sky было проще играть. Ветер, вот вопрос к тебе. За что можно похвалить наших ребят э, на первом матче? И можно ли назвать как раз именно первый матч прям таким эталонным в рамках этой квалификации? Да нам просто, если честно, по драфту отдали, в принципе, все, что мы хотели. Мы же, когда подходили к квалификациям, у нас очень мало инфы было. Ну, там, разве что пабли какие-то прочекать, какие там есть в общем доступе. А так, ну, не все и мету полностью раскусили, там не понимали, насколько сильно можно того же гирокоптера рейтить, которого нам отдали на восьмой, или там трента, которого нам отдавали. Мне кажется, у нас просто сильный аудрафт был, если честно. Мы взяли для себя свой комфорт. А по поводу того, там, как ребят похвалить, не знаю, мне кажется, каждый своих 20% внес в этом матче, и все окей было. Ну, по поводу Трента, да, вы прям, мне кажется, удивили многих пиком такого неметового тренда в тот момент, и после этого вам уже не дали такой возможности в следующих матчах его взять, потому что вы вместе с ним забрали две карты абсолютно без шансов. Вот эта победа добавила вам уверенности перед следующим, очевидно, довольно-таки сложным матчем с Outsiders? Да, безусловно. Каждая победа добавляла нам еще больше желания побеждать. Больше заряда какой-то мотивации. И с каждым матчем думали, что вот сейчас еще сильнее, еще сильнее, еще один матч. И хотим еще один выиграть. Осталось вот их выиграть, тех выиграть. Еще одна чипка такая. Так, не мига да. пройдено. Ну, да. Следующий Outsiders. Можно ли назвать Outsiders прям таким принципиальным соперником для нас? Никакой принципиальной игры против них не было. Настроя просто одна из команд квалификации, которые нужно пройти, чтобы попасть на Инт. Как раз вот по первой мапе с Outsiders можно было сказать точно, что мы смотрим квала на Инт, потому что карта была очень интересная, очень напряженная, и по драфту было видно, насколько хорошо вы подготовились к сопернику. Но при этом всем вы очень аккуратно играли. И из-за этого, мне кажется, немножечко затянулся сам матч. Как думаете, можно ли было бы раньше закончить эту мапу там с первым или со вторым Аегисом, к примеру? На самом деле, мне кажется, что нет, потому что там Игра довольно тяжело у нас началась из-за то, что у нас в миде проблема, большая была дырка. Я пришел против шейкера, он там меня полностью обденавил, у меня вообще не было шансов, и я типа всю игру вот набирал, набирал, набирал на А на хэграунд пойти против героев довольно сложно, против инги, который тебя свапнет, против верспирита, который тебя не отпустит, мне кажется, довольно тяжело. Поэтому типа мы играли более такую размеренную доту, где мы уверенно вот потихоньку-потихоньку приближались к победе. Я поэтому еще и купил, типа, вначале вот Мидас, когда я понял, что, типа, что эта игра быстро не будет. Я купил на первые деньги Мидас, скажем так, которые у меня были. И просто, ну, играл вот на дистанцию просто. Да. Первую игру еще было тяжело закончить, потому что нас встретил постоянно Террор Блейд. Местами проблематично было вот пушить линии и пойти в них, плюс они достаточно зажато играли. Не понимали, что им нужны там огромные нетворсы, чтобы нас выиграть и хорошая драка. Поэтому конкретно закончить игру было тяжело, но мы понимали, что нужно для этого сделать. Несмотря на такую тяжелую победу на первой мапе и такое крутое начало второй карты, все равно аутсайдерс смогли сравнять по итогу счет. А, как думаете, что стало решающим на второй карте? И вот ДП на Last Pick был ошибкой или все-таки это решение оправдало себя? Ну, как и мне кажется, что он драфт у нас был очень хороший. Единственное, возможно, что можно было в драфте исправить, это забанить шейкера. У нас там были типа сомнения, и я заколил на драфте, что давайте вот отдадим им шейкера, ну, мы знали, что они шейкера возьмут. Дадим шейкера, потому что у нас есть Рубик. У нас здесь даунбрейкер, который типа на ответ у него на КСМ ранее будет. И мы накроем типа его ДПшкой. И, и как оказалось, что... Э, ну, я не смог его в миде прям сильно выиграть. То есть Шейгер прям, да, оказался героем, который таким ультимативным на линии. То есть его не может там ничего ему сделать, у него тычка там 200. Он, кстати, крипов донает. Но как, как, мне показалось в этой игре, что если бы мы э, вот ключевые файты выиграли бы, где мы плохо очень кнопки нажали. В боте там файт был возле Т, Т1 снизу. Там ужасно кнопки мы нажали. Потом э, мы побежали смог смок, в их лес. Нас там тоже 3 три, три, три героев убили. И у нас такой некий сноубол пошел, фида небольшого. И они потихоньку начали преимущество захватывать. Но если бы, я, я уверен, что мы ну, ключевые файты эти закрепили бы, нормальные кнопки нажали. Думаю, там игра могла стоиться вообще в другом ключе, потому что очень сайды хорошо отстояли в боте, в топе, прям идеально сыграли, да, и вот, мне кажется, лучше ну, подрались бы мы, там, может, закрепили преимущество и выиграли бы эту игру с счетом 2-0. В целом, вот эти две карты, это было началом того, что, ну, мы смотрели на Шейкера и пытались у себя в голове понять, насколько сильно его нужно рейтить, и, вот, как Мел правильно говорит, во, во второй карте мы, в принципе, у нас была куча опций, где мы бы его неплохо прикрывали, да, Донбрейкер, Рубик, Death Prophet. просто не получилось преимущество на ранее закрепить. У нас пик такой, что мы хотим снова с хороших линий и с хороших драк. Вот, ну и потом этот шейкер у нас тоже, вопросы по нему возникали, мы сами его пробовали. Потом злую шутку с нами сыграли, неправильно сделанные выводы. Ну, в общем, да, в третьей карте мы его банили уже. Угу. Вот как раз по третьей карте. Доволен ли вы драфтом на третьей карте и какие были еще альтернативы Бойт Спириту? И, насчет альтернатив был Драгонайт, но угу. я в него не особо верил, потому что мы играли праки с ним и я чувствовал, что у героя как будто демеджа нету. Вот я просто я, У меня была фри игра, помню, на праке и я даже ту игру не смог хоть нормально сыграть. Я просто не нашел на него а, оптимального билда, которым надо играть. Это сейчас я уже, ну, скажем так, спустя время я, в при принципе, понял, как надо билдить его. Но тогда я не особо понимал, как его билдить. И поэтому мы теперь был моим более уверенным героем. Я сказал, что парень, типа, я по своему нормально. И там уже это играем. Но вышло, как вышло. То мы еще выводы неправильные сделали по поводу Герокоптера. Это вот есть два героя, с которыми мы спотыкались. Это Шейкер и Герокоптер. Мы его отдали на восьмой. Это у нас была идея в том, что мы его подконтрим и все будет окей. Мы играли на праках против сильных, ну, против хороших, в общем, европейских команд. У нас все окей получалось против него. Мы знали, что с этим делать. Но по итогу мы пришли к такому выводу, что с ним слишком легко побеждать и лучше ничего не придумывать, и не нужно было его на восьмую отдавать. А второе, это то, что там ФНГ нас хорошо, наш герой, Венчай подзакрыл. И того же Андерлорда закрыл на линии, который, по идее, должен был Плюс-минус неплохо стоять с Гирокоптером. Возможно, если бы не SD было какой-то другой герой, но Overall просто хорошо подзакрыл Нинча ФНГ и Грима, и Вайт Спирита где-то. В общем, там именно много Артем сделал для этой победы. Ну, Инча неплохо так подруинила нам игру. Поэтому да, но да. это по сути. Я бы назвал вот это единственной картой на всех квалификациях, где, как мне кажется, именно нас именно передрафтили. Мы неправильные выводы сделали после прака в с неправильным планом к игре, именно к этой карте мы подошли. Насколько сильно вот это поражение повлияло на команду? Тот факт, что мы упали в нижнюю сетку, э, насколько сильно повлиял на команду? На тильт, на настрой. Вот это, наверное, просто к тебе скорее со стороны. Видела ли ты что-то такое? Да, вообще никак не повлияло. Нормальный боевой настрой был. Мы оверал понимали, что нам все равно все команды нужно побеждать. Упали в нижнюю сетку, окей, у нас больше практиса будет против других команд. Там больше к финальному дню подойдем, больше информации вынесем. Ну, то не было вообще никакого тильта, все окей у нас было. нас по морали мы на буткемпе очень сильно выступали в этом плане, мне кажется, все было. Мы просто, в принципе, к этим официалкам, знаешь, подходили, как будто, ну, как будто мы КВшки играем. Если кому-то если побеждаем у команды, все, против слабой команды больше не забиваем. Ну, тут на СВП выиграли, окей, команда неплохая, сыграем еще раз, забьем. Вот, у нас типа такая логика, такая менталка была. А, хорошо, давайте переходить к нижней сетке. У нас был очень быстрый и уверенный матч против Money Makers, своего рода такой. в этом стиле за команду Navi Junior, которые как раз Money Makers выбили с этих квалификаций. И мы вот попались против Гидры. Смогла ли вас как-то удивить команда Лила? Меня, наверное, удивил больше наверное, Dream. Мне кажется, он довольно неплохо в квалификации эти играл. Это у Сларк, вот этот во второй игре, который с билдом гениальным, за и сатаник. А в целом команда, мне кажется, не особо удивила, потому что вот как-то, мне кажется, они в мету чуть не вошли. У них там миди какие-то проблемы с пулом, то есть у них мидер ни на земле не играл, ни на шейкере не играл, как-то вот. И против них довольно легко было драфтить. И мне кажется, вот они в этом плане Mm, плохо подготовились. Ты вот сказал по поводу Сларка на второй мапе. Мне кажется, что пик Блудсикера просто был идеальным против Ангелера и Сларка, но у нас просто, мне кажется, не совсем хорошо получилось его реализовать во время игры. Как думаете, ну, что пошло не так? Ну, так и есть. Мы там ключевые моменты. Ну, мы, у нас вообще всегда с Бесом не шло. И мы его взяли больше так авантюрно, что, ну, если не эта игра, то какая? Ну, типа, там, это настолько фри-игра для Блудсикера, что мы обязаны его пикнуть. И мы вот доверились Блудсикеру, но очень плохо мидгейм файты принимали. Как мне кажется, по макро там можно было намного лучше сыграть командой. Там в моменте тайда мид поставить, под него смог нажать. Басикер на ТП, и мы коллапсимся в миде, забираем мид вышку, а мы там очень медленно играли, мы жмем смог в топ, умираем в топе, начинается какая-то а Басикера покует БКБ в боте, и начинается полный рандом, да, в котором Сларк в хаосе, но он король. Если ты с Ларком доходишь до кондиции, когда он набирает свои шмотки, и он просто бежит в тебя, то там уже тяжело играется. А у тебя блодсикер, который, ну, у него пиксил уже закончился с ранним БКБ, и он ничего не может. Поэтому так и вышло, что меня закрыли. В этой серии мы как будто сами себя решили удивить. Не знаю, у нас постоянно с этим блудсикером почему-то очень сложно идет. Ну, как будто просто не герой Шиги. И на праках у нас не очень получалось, но тут вот реально, как правильно Мэл сказал, мы видим и героев и. Но как в них не взять этого Блодсикера? это просто ноль идей. Должно быть все намного проще с такими героями. Вот, кстати, по поводу того, что мы там перемудрили сами себя, если брать вот те карты, которые мы отдали нашим оппонентам, у нас были очень хорошие драфты, но они были довольно-таки сложными, которые требовали просто идеальной реализации от команды. И вот тот же пик Блодсикера против Гидры, либо пик Разора в решающем матче против One Move, Кажется, что у вас не прям хорошо получается отыгрывать сценарии, где довольно-таки тонким кором приходится ждать вот те какие-то определенные предметы для того, чтобы влетать в файты. И тот же более там агрессивная Урса, либо же там тот же Свен, они как будто бы более выгоднее и хорошо смотрятся. Не кажется ли вам, что иногда вы как будто бы немножечко сами себе усложняли задачу? Типа как перемудрили чуть-чуть? Ну, я не сказал бы. Там в играх, где мы взяли Бладсикера, там он реально идеально заходил. И там, если не ошибаюсь, там, кстати, какие-то баны еще были. Мне кажется, там не было вроде Свен или кого-то Урсы. Там, была что... в бане. Да, С да. Свен был, но для Свена игра не сказать, что супер простая. Ну, в Сларка, наверное, не супер хочется Свена брать. Плюс это будет, будет линия в Тиммере. Yeah. Просто плохие микации решения у нас просто и на этих героях. Вот именно в комбинации, что мы не понимаем, как этими героями вот правильно сыграть, что ли, в моменте. Получается, что да, эти герои в моменте теряют пик силы, и с ними тяжело уже выиграть. А вот когда они сильные, мы их плохо реализуем. Я бы так больше сказал бы. А сами именно пик героев Разора, к примеру, в третьей игре, я считаю, очень хороший был, потому что других героев не было. Он закрывал тролля. И у нас, в принципе, такое, типа, ну, драфт ну, уже появлялся, типа что мы играем в 3 семикора, и в принципе эту игру можно спокойно выиграть. Ну, именно про, про разорок в третьей игре, мне кажется, это было ну, супер гениальное решение. Мне кажется, он, он нам почти игру и выиграл. Он там нам тройки и файт выиграл вражеской когда мы пошли там проигрывали. Поэтому мне кажется, вот. Неплохой точно пик был. Ну, тогда давайте перейдем к самой, наверное, важной и решающей игре в рамках этих квалификаций. Игра против One Move. И первая карта шла полностью по вашему сценарию, начиная от шикарного драфта, заканчивая последними минутами игры. И казалось, что вот с такой игрой гранд-финал просто у нас точно в кармане. Но вот вторая карта вышла на порядок сложнее. Вот что повлияло на такой результат? Мне кажется, у нас сам драфт в той игре не самый лучший вышел. Изначально вот мы взяли э, девятого Primal Беста, они его просто очень хорошо закрыли всеми героями. Мне довольно было сложно, типа, вот Смит отыгрывать. То есть я уже после игры пришел к тому, что надо было просто вот АФК качаться, там до БКБ вообще ничего не делать. И там уже от своих парспайков стакнуться и дать, дать, боем. А вышло так, что мы там в моменте стакнулись, нажали смог в топ, вышли на ЦК, я на него напал, и нас там четверых убили. Ну и началась просто, ну то есть рандом начался, где у нас ä, Primal Beast без игры, бремастер, который ничего не может сделать, потому что э, ну, мы ничего не можем тифайтим им сделать. У них получается, что хороший герой Вайда еще, у них Даунбрейкер, который гоним купила против Вайда, что он не может прям героя забирать, хотя Вайда там вообще фрейера была по натворству. Шадоу Демон, который тоже прячет Лич. Довольно неплохие герои Вайда вышли. <coughs> но ну, если мы играем там чисто, можно попробовать играть. Но мне кажется, у них э, в плане вот, э, синергии героев, мне кажется, синергия героев ну, получше было, скажем так. У нас после этой карты, ну, лично у меня сложилось мнение, что нас наказывают драфтами, где мы не можем в них вбиться просто. То есть мы на тренировках очень много практились в том, чтобы играть агрессивно. Мы подчерпывали какие-то вещи от соперников с Европы, с которыми мы играли. И где-то упорно драфтах на героев делали в этом плане. Вторая карта против ВП у нас получилась такой, что когда мы в них бежим, не чувствуем где нам не нужно в них убиваться или нужно просто получше кнопки нажать, так и в этой карте произошло одно и то же. Здесь нам в даундрекера было тяжело нападать, в СД, в Лича, но мы все равно в них бежали. Ну, как мне лично кажется, здесь просто на шмотках можно было карту закрыть. Это первое, и ну, мы просто это то ли не проговорили в игре, то ли не прочувствовали. Тут такое дело. И второе, мы Last Pick, допустим, брали брюшку, я там слышал, что есть критика, там, типа, хороший это пик был, плохой. С того, что я видел, линию можно было получше постоять, наверное, где-то экспириенса в этом плане не хватило. У нас был выбор между брюшкой и тимбером в этой карте. Мы немножко попракались с брюшкой, знали, что это хороший герой в этой мете, но overall это не супер там сильный герой Малика, но там выбор был на игроке и мы ему доверились, там, кого хочешь, брюшку или тимбру. Ну, он заколил плюшку мы в него, в принципе, верили, там, хороший герой, чтобы иллюзии быстро убить ЦК, там, где-то темпу нам задать под наш пик, потому что у нас он более жадный, нам нужны были шмотки на войде. Mm. Ну, вот он как раз дал бы нам этот спейс. Но в какие-то моменты мы просто, опять же, вбились в убили их героев до того, как мы взяли БКБ на праймале, еще там что-то было. Ну, в общем, как мне кажется, плохо сыграно было, чисто, не, не, не чисто, но если брать Overall драфт то да, он не настолько супер простой в исполнении был, как в первой игре. А, про третью мапу сложно что-либо сказать, потому что там были просто одни эмоции, не только у меня, и у всех, кто смотрел а, тр прямую трансляцию в этот момент. А, что происходило и что произошло на третьей карте, что не позволило по итогу забрать эту победу к себе в карман? какой-то момент, я думаю, под конец игры потерялся фокус. Может, дисциплина. Это вот прям в конце произошло. Когда мы вроде должны были уходить. Мы понимали, что они до смоке за нами. И нужно было просто убегать подальше к своей базе вместе. Потому что у некоторых героев не было вейбеков. А мы как-то засплетились, что Ча пошел в тройку, мы пошли вообще в боковых иншей. Кто-то думал о шмотках, 60-я минута, выбить на иншах эти шмотки. Хотя, просто должен был быть один чистый кол, типа все бэк и все, на базу. В итоге у нас убили ничего без бая, потом за нами зачезили, что-то в этом роде было. Ну, я бы про третью игру сказал бы, что почти, поощущ... ну, типа, никак по ощущениям, но мне, кажется, мне казалось, что у них драфт намного лучше вышел, оверолл. Изначально я не думал, что вот, когда мы играли эту игру, я думал, что у нас хороший драфт, но спустя время я понял, что они нас очень сильно отдрафтнули. Тем, что у них довольно, у них получился шейкер на восьмой, мы ответили Леоном, мы потом они нас забанили два отдельных героя Пангалия Квапу. Мы добираем там Драксира Эмбера, 13 и 16. Они это все по соусам Шадоу Демона. И потом троллем еще накрывают. И еще Дизрапта на 23 нас берут. И мы вот э, на 24 у нас нет выбора в Ашкере. Мы берем Разора. И вышло так, что у нас типа вот э, в боте тяжело все, в миде тяжело все. Я еще там на First Blood умер. Шейки с огромным творцем. Они ходят нас вначале, просто убивают, убивают казалось, что если бы они вообще лучше сырали, эта игра закончилась там за 30 минут. Вот если драфты поменять, вот я уверен, нам драфтать дать мы за 30 минут выиграем. Манвумы очень плохо играли, они очень много ошибались, они очень сильно нервничали. И, ну, чувствовалось в этой игре, что вот <coughs> мы забираем Аегис, они вот 5 героев стоят на базе, 5 минут вообще не выходят. А мы все это время всю карту выкачиваем. Не казалось, что вот они, да, очень сильно боятся проиграть. И мы этим очень сильно воспользовались, и да, и, как говорится, если реально больше фокуса приложили бы, на 49-й минуте мы там очень плохо сыграли, когда э, забрали виздом руну вражескую, и там должен был кол быть инстабэк, потому что я нажал ТП на Т2, и мы должны были выйти, а мы там застреваем, убивают Разор, убивают Дрессира, потом чезят еще кого-то, убивают, короче, опять рандом начался, прям лютый, где они уже такнутся, я покупаю рапиру, и там произошел такой еще небольшой момент, где я купил криты Дейдаус, И смотрю на свои деньги, смотрю, у меня не хватает денег на байбек. И я продаю криты за полцены. То есть я пол, фул криты продал. И если я не продал бы, у меня была бы комбинация предметов Дейдалус Рапира. И я думаю, там игра могла сложиться абсолютно по-другому. Я бы просто героев шотал бы из фистов. Там суппорты без армора. Там Шейкер играет абсолютно без армора, которую я там вообще бы, ну, стирал бы абсолютно за секунду бы мне казалось, что вот, эти, вот такие вот эти микромоменты могли привести нас к победе. Если мы сыграли бы более дисциплинированно и довели бы игру до логического конца. В принципе, я уверен, что могли эту игру выиграть. Они очень сильно ошибались. А, ребят, какое вообще, какое общее настроение было после игры на буткемпе? Ну, такое молчание было изначально. Конечно, все неприятно было проиграть. Но потом, мне кажется, через там, часиков 3-4 все уже отошли. И не было такого, что там все там супер злые. Там, просто мы сели, там, после игры там, на балкончик вышли, обсудили там игру. Просто поговорили вообще, что можно было лучше сделать, как можно билды можно было лучше делать, задрафтить лучше. Вот просто вот сели, пообщались, и все. Без негатива, просто вот, сели. Ну, звучит разумно. У нас, у нас как будто не было этого поражения. Ну, да, парни там. Ну, очевидно, когда ты вылетаешь с квалификации на интернешнл, ты расстроен. И я во многих командах уже был и видел, что такое, когда ну, у людей в финале, грубо говоря, ну у нас не в самом финале, но окей, финальный день, там из рук выскальзывает то, к чему-то там стремился там, целый год, да. У каждого игрока очень разная реакция может быть, и то, как парни приняли поражение, ну это было очень достойно. Там ни у кого не было каких-то претензий друг к другу. Все понимали, что мы проиграли как команда. И что впереди еще очень много работы для того, чтобы попасть на следующий инт. Но это звучит очень-очень круто. Yeah. Чем сейчас занимается команда? Я так понимаю, мы готовимся к следующему турниру, который Пинакл uh, Кап, uh, который пройдет в Мальте. Помимо этого, у вас сейчас какое-то время есть отдохнуть, uh, не знаю, переключиться на что-либо другое, или вы продолжаете активно тренироваться дальше. Yeah, ну, мы отдыхаем пару недель точно. Mm -hmm. Вот. И потом уже будем пару дней там потренируемся и будем в мальту играть. Ну я лично что приехал, отдыхаю, отдыхаю играю в Доту, uh -huh. заказал себе компьютер новый, потому что нужно было бы уже давно обновлять, может стримы будут запускать. Е -е -е -е. Поэтому... Oh yeah. <с discourse> у меня там сейчас как раз нормальный контент, я на мейн зашел, у меня там немножечко рейд подупал. У меня там петушиные бои происходят. Это жесткие. <свят> так что залетайте там на петушиные биселуха. бои к <святую> этому на Twitch канал. Подписывайтесь, потому что нигде вы больше не видите такой контент. Я вам обещаю. Окей, ребята, э, рада, что у вас хорошее настроение. Рада, что вы готовы вылетать в следующий турнир, что у вас будет немножечко времени, чтобы отдохнуть. Э, переключиться, может быть, на что-либо другое и снова залетать на про сцену с новыми силами и готовы выигрывать все турниры подряд. Вам огромное спасибо. След увидимся с вами в следующем видео. на да, все, всем пока. Давайте. Всем пока. Друзья, вот на такой вот ноте мы заканчиваем наше интервью. Надеюсь, что в следующий раз нам улыбнется удача, и мы покажем намного лучший результат уже в следующем году на интернешнле. А пока подписывайтесь на наш канал, чтобы ничего не пропустить, ставьте нам побольше лайков и поддерживайте наших ребят на всех официальных матчах. Ну, а с вами был канал Нави Dota 2. До скорых встреч. Пока-пока.